Просто никого нет дома, ну А где все? Знаешь один? Все на выпускном срамали. Это скрытая камера. Это лучший гончар Старого Крыма, а может быть даже и Крыма. Да? Ну нет. Один из лучших, можно так сказать, что поскромнее немножко было. Что-то это не воспринимает. Это новиночка. Я всегда, когда около гончаров, слышу за речью, понимаешь? Я Как красиво вообще. Грязь сказал на глину. И он обиделся. Ну вот эта тарелка нужна срочно. Не было такого, что смотри, как красиво. Вот это смотрите. Очень. А где это новые, которые новые? А, о, сюда иди, Галя. Инжиры какие Это я красивые. все уже полайкал в этом, в Фейсбуке. Посмотри, что творится. Да. Где? Разве так можно? Красиво. Так можно. Да, это красиво. Новую моду ввел ты. Вот это вообще, я вот это возьму. О, какая красивая. Трогать хочется. Мак, да. Да. Наша вещь. Почему желтая? Да я тебе сколько лет? Я себе беру, тихо все. Что я убираю? Красиво. Она глазована с обоих сторон. А вот это тебе нравится? Ну, смотри. Она прекрасна. Мать. Я цветы не очень люблю. А мне инжиры нравятся. Ну вот инжиры, вот. Смотри. Что-то не рано мы сюда заехали, деньги нельзя тратить. Кто ездит? Смотри. А, ну да, там дороже. Ну и там КВИ. Какая красивая. Да, это очень красиво. Это откуда у тебя новый ветер? Дети? Нет. Это, ну, дети тоже свои. Вот гранат, Вообще Халид старше меня немножко. Давайте лимоны, гранаты, что-нибудь такое сделаем. Я инжир давно хотел. Все на инжир смотрел. А жена маки и подсолнухи. Наверху еще. Дым, тормози, это что такое вообще? Вон те видели, вон те? Ого! О, это, вот это вот да. это будет хит. У каждой женщины сейчас будет стоять в гостиной такой для цветов. Это две разные, да, детали были? Ты это все целое. Автопортрет. Как Скибин свою тарелку выложил, написал. А это твой автопортрет. Это Халита А, Халита? разработка. Там высокий, видите? Да, да, Я да. маленький, вот уже где. Это жена. Нет, ты вот. А, не Бонжи. Это Амирали, это я, это жена. Да, да. Это Халид. Круто, вот это очень красиво. Ой, моя картина стоит еще. Вот нравится она мне почему-то. Какая ваша картина? Такая простая она такая, да. Это вы написали? Так Хадыр писал. А даже кто-то... Хадыр Асанов Хадыр. Тоже старокрымский. Интересно, вазу передал. У меня такая ваза есть. Вот похоже. И Вайсна тоже писал. Ты гордился на нее, да? Я не помню, честно, около 4-5 минут. Что такое? Дорога. Это он продает или ты? Блин. Вот эти гранаты только ты делаешь, да, Игорь? Ну, Да? такие, да, но я уже видел в Крыму. Я тогда тарелку на место поставлю, а картину возьму. Вот, так. Нет, сейчас деньги останутся, заедем. Вы же за картиной не едете, зачем вам сейчас? Нет, ну вот это я давно на нее глаз положил. Вот это я тоже возьму маки. Все, смотри. Для магазина надо брать. Ну, манки, да, красивые. Да. А его как тоже используют? Горячий воду уже? Да, как такое горячее ложить? Вот это можно. Что жалко, вот здесь? Что, на стену, что ли, вешать? Надо использовать эту посуду. Да, нет, это красиво, как картина. Что-то мы зря сюда заехали, столько нового. Что там мне нужно? Мы же много не брать нельзя, да? Две. Причем, вот это я ему говорю, вот это, она, кстати, давно не спрашивал я ему, может сейчас продаст, там у него вещи или какие-то. Что берем? 4 штуки вот таких возьму комплект.
Здесь сколько миллилитров, Эдем? Полтинник, наверное, да? Есть? Ну, 50 нету, грамм. наверное. Даже 50 нет. 50 нету, да. Ну, на слышку вот это. Все, конечно, узнали, где мы находимся. Сразу видно опытного блогера. Мы хватаем. Да. Знаете, да? Салам алейкум. Это лицо старого Крыма. Вот лицо старое. Вот. Он создает новое течение. Да, такого я еще не видел. Вот это Ну, вот реально я преобразилось. вчерашний день, посмотрите, какие маки шикарные просто. Я увидел в Фейсбуке туда немножко непривычно, я думаю, блин, ну все, что-то мне жалко стало. Я думаю, а так вживую они очень красивые. Ну вот на черном, ну, она тяжелее смотрится. Да, чем вот на это белом. Я, по-моему, у тебя красный маки вот на черном видел, вот эти гранаты, допустим, да, вот на белом лучше становится. Ну, наверное, есть, а вот рядом же. Да, я же их сразу отметил. Вон, смотрите, маки, вон тоже. Да, да. Вот это. Очень красиво. А эта связь с прошлым не теряется, да? Сколько пальцев исколол. Что-то другие. И такие будут, и другие. Так что будем вам привозить на продажу. Да ладно. О, наконец-то. Светлую, да, лучше? Светлое, я говорю, вот тогда мы с Эльдаром, я для музея себе заказывал, взял образец, ну и даже разбираться это дело. Я говорю, Эльдар, мне нужно повторить как посуду, которая была раньше для музея. И он мне сделал серию, вот эту вот набор. Вот еще один. 5000 она установила. Ну, ты правильно сказал? Да, я уточнил. Что все А он, этот пацан еще работает, да? Я что-то не слышал. редко помочь. Если Ну, я давно на нее смотрю, уже, наверное... А! А раньше на форумах, кстати, знаете, всякую информацию читаешь, что сейчас видео включаешь 7 минут, концентрация идет, Рассказывай, показывай, ссылки дай. в этом деле одно предложение может сыграть очень большую роль в Время производстве. Вот смотришь, слушаешь, вот одно предложение, например, у меня в этой ситуации одно предложение на английском языке, то есть одно предложение. Так, мы приехали к известному художнику Нури Якубу. Красиво так. Ассаляму алейкум. Салям алейкум. Нури, Что-то с происходит. трудом нашли вас. Где вы нашли? Хорошо знаменитый художник. А где надпись, вывеска Нури Якубу? Ну, ветер был сильный, А, снес, сняли, да? все снес.
Адрес, все это там, улица, дом, можно. Считаешь? Это хмель, да, Андрей? Поэзия. Он еще не поспел. Вот это не хмель? Что это? Это вроде нет. Это вроде нет. Это виноград. Это вот это вот Это растет. дичка же. Вьюн просто. А, не, Да, похоже. виноград здесь, дикий да. называется. М. Дикий виноград. Вот гранат тоже. О, гранат. Гранат есть. Я тоже теперь приобщен. Есть еще молодой гранат. Вот здесь молодой Слушай, сюда какой посадил. двор красивый. Смотри, кого. Аутентично. Гранат, между прочим, когда я посадил, до этого вообще он не Не рос? не рос в Крыму, в Старом Крыму. Вообще никогда не рос. А когда я его посадил, после этого тепло, ни разу не было заморозков. И уже вот такие гранаты, хороший урожай. И повкуснее, чем вот эти Может, магазины. уже бананы надо посадить? Не знаю, бананы сам по себе, я себя любил, я посадил. Просто мне банан Это больше и нравится. жир у вас 100% растет. И жир растет, да, только он тоже мне не сильно нравится. У нас все сладкое же. Черешня больше нравится. Вот черешня есть. Ой, а Это что не стало? чуть-чуть заболела. Вот тут. Надо опрыскать. Это первый урожай в этом году. Это вот первые ягодки. Я хочу посмотреть, что это за А сорт. вроде дерево Еще- старое же. Нет. 4 где-то, Ну, 5 лет. Ого, 4-5 это лет. много для 4 него. где-то. ну нет. Плохо. Ну, стол толстый получился. Вот уже он такой. Интересно, двор. Это старый дом был, да? Вот такой домик был финский, старый, деревянный домик. А, Деревянный. Обложил. Я его обложил, пристроил сюда. С этой стороны пристроил оттуда. Забор. Конечно, здесь такая сеточка была. Просто прозрачная. А колодец Я был? вот- Колодец нет. Колодец я выкопал Но сначала здесь здесь. тишина такая. Я сначала вот здесь выкопал колодец. Вот он. А он рабочий колодец? Видите, трещинка вот здесь такая. Вот такая небольшая. Вот здесь колодец. И он такой сухой получился, без воды. Ну, я обещаю, что вода будет, но вода не получилась. А кто обещал? Обещал тот, кто Копал искал. кто? То есть, А. никак нет, кто искал. А у них отговорка, знаешь, А какая? потом, То есть потом я- дальше копать надо было. да, говорят, еще надо 80 метров копать. Да. 20 скопали, 12 скопали. 12 скопали. Ого. Ничего себе. А здесь колодец тоже 12 метров. Рабочий это? Он тоже был сухой, значит, воды не было. Мы уже прекратили копать. Кольца вот здесь я уже продал, и кольца купил я. Уже продал. Человек должен был приехать, приехал через дня 3. Приезжает, не приезжает. Дня 3 прошло. Я на всякий случай заглянул в колодец, смотрю, вода откуда-то появилась. Вдруг вода. Не было воды вообще. Вот скопали 12 минут, не было воды. Через 3 дня смотрим, блестит все. И как пошла вода, и нормально вода идет. Глубоко 12 метров. Ну, здесь по-разному. Здесь Чем машине, да, вот бурить? Нет, здесь все руками. Руками все. Я у себя дома 9 метров колодец сам копал. Смотри, я верю вам. А стою внизу, главное, отцу говорю, баба, лестницу кинь. Зачем, говорит, туда сверху? Зачем? Говорю, лестницу кинь, я вылезу, объясню. Долго потом это у нас анекдот был. Тярис. Там-то что? Тярис. Вот это сейчас сюда и течет. Вот это, слышите, да? Да. Вот это тярис. Это старый татарский водопровод. По гончарным трубам вот сюда идет. И он поступает сюда в колодец. Потому что он высох у него. А у меня во дворе вот такая вот небольшая струйка воды вот с крана течет. И я его лет 7-8 не пользовался. Почему? Потому что я не знал, что так мало воды, что с ним делать. У меня здесь кран. Все нормальных людей дома ручка на двери, обычная ручка магазинная. Работает это что-то? Да. А у художника, вон там пол дерева, ветку отпилил, прикрутил, это ручка. Ну, блин, вот такая ветка, блин. Ну, потому что это же тоже художники делали. Да. И мои троюродные братья, здесь есть плотники. Они делали из нашего леса. Это настоящий дуб, старокрымский, Да. старокрымский лес наш. То есть из дуба сделано, Переворота. там внутри спрятан железный каркас. Так что эти ворота должны стоять и не должны упасть. Короче, дуб Не должны усиленный упасть. железом, да? Потому что дуб, он тоже высыхает и он падает. Потому что все тяжелое дерево, оно начинает свисать потом со временем. Как знать, как Прикольно, да, вот здесь? Угу. А где ваша мастерская? Прошу. хорошо.
Ого, ничего себе. Вас сразу встречает картина. Что-то Вот это да. точно не готовились? Я каждый день здесь работаю. У меня здесь другого места нет. Меня из дома выселили, то есть из моей мастерской. А ты видел? Нурин, там женщина пишет. Это фотография? Это же оценил. А? Какая женщина? Тебе в Фейсбуке пишет. Это фото? Я хотел тебе думаю. Аудио. Когда так пишут, и мне сначала обидно бывает. Я думаю, как же мне так сказали? Чтобы не обидеть, да? Как же сказать, чтобы не обидеть? Они, то есть, смотрите, когда говорят фото, иногда не поймешь, он хвалит или ругает. Шутит. А потом смотрю еще один комментарий, да, такие прекрасные работы. Я говорю, значит, хвалит. Значит, получается, что Вот так. иногда хочется сказать, не пишите фото. Если фото, значит, все это, это не искусство. Нури Якубу, Амара засосала. Хаве бездень. Сами выращиваете. Да, вот. Да, в Эфиопию ездим, поливаем. Мы здесь гранат выращиваем, а вы кофе? Возьмите. Аллах Подождите, это же не та картина Рустамага. Нет, я посмотреть эту хочу. Это же кофейня. Да. Это не кофейня, это вид Санского дворца. Вот Нет, кофейня. вот. Да, вот кофейня. Какой вредный, а? Сначала нет, говорит, а потом это. Ужас. Это ты ему подсказал это название? Нет, я все сам создаю. Класс. Ну, А да, здесь да. попало, нет вообще? Где? Вот же, вот. Да, Да, вот. конечно. Это он? Да. Вот он. Не, вот это. Нет, это не Дервиши. Это Дервишеви. Не, ну это естественно не. Нет, место. Нет. Место, Место да. то, вот за этим домом. По моим Вот вычислениям, здесь. по моим Вот здесь вычислениям, то ли вот это, то ли вот это. Вот. Не. Это Точно уже далеко на переднем очень. плане, А. но вот здесь. Вот. То есть, получается, чебуречные внизу. Вот Да. за чебуречкой, вот эта чебуречка, Да. а ровно над ней мой дом. Да. Ну, Он- Шлявер должен сказать, что здесь, поэтому я молчу. Он должен Пусть будет сказать- здесь поставить. Но- Ну, Нет. это он. Я когда писал, честно говоря, даже не думал, что это Дервишеви. Я вообще просто... Там ровно Это вот же- прямо от этого места наверху. Это же просто документальный сюжет. Это же не придумано. Я здесь ничего не придумывал. Понял? Ты уволен. Я придумал только здесь араба, который выезжает, чтобы оживить. Потому что без оживления, ну, людей я не рисую, сами понимаете, по каким причинам. Но коня тоже нельзя же. А животных тоже нельзя? да? Комара нельзя рисовать. Да. Что там говорить? Вот можно камень видеть, глаз каких-нибудь там нарисовать. Ну, это уже второй вопрос. А вот араба, почему закрытая? Потому что там внутри люди сидят. Там уже их не видно, можно их спрятать. Если бы араба была открытая, значит, там нужен какой-нибудь этот повозчик, да? Правильно? То есть человека опять надо изобразить. Если лошадь, значит, надо изобразить. Водитель. Поэтому, получается, надо немножко закрытое, да, такое, что-нибудь как цыганская кибитка такая едет. Ну, приходится изворачиваться. А что делать? Это, мы же на что, как говорится, учились? Ну Чтобы, ну, не все подряд Некоторые рисовать. а грамотные к нам заходят, сразу школу называют. Твою картину видел? Школа Сурикова? Да. как О, они? Сурикова. Ну, как это Да, один? понтуются. Ну, может, Нет. я не знаю. Ну, Сурикова, она женщина. А как как они это? вычисляют? Я не знаю. Как они вычисляют? Мне дарили, Эльдарлар дарили мне твою картину на день рождения когда-то. Да. Кокос. Живопись. Джемисон. Да. Вот она зашла, говорит, о, Суриковская школа. А одна девушка пришла и говорит, а вот мой дом рядом, прям показала стену, вы нарисовали. Ух ты. Да. Ну, вот так вот приятно, когда каждый свой дом узнает. И вот это вот, Ты как этот Ханский дворец, руководитель машины времени. Ханский дворец я изобразил же. Жду, Да. когда придет, скажет, это я здесь жил. Мой дом, 300 лет назад мои деды жили. Да. Жду, когда придет, нету, что-то нету. Нету. А приезжали же какие-то гири. Был. И Света Шехзаде, он его там Не заходил? встречал. Они общались, А, он да? мне писал, да. Алькин сериал? Алейкум салям. Это мой знакомый сын сейчас. Родственник ваш, hoş geldiniz. Sağ olun. Эдем, Selam aleyküm. Это я привез Салям там алейкум. деревянные вещи, с тобой надо будет потом посоветоваться. Хорошо. Может, ты сделаешь мне? Вот оно и есть. Да, Да. Ого, у тебя сколько? Просто здесь света нет. Освещение плохое. А, не вот это было? Ух, ну как и надо посмотреть. Я потому что Нет, послед... подождите, вот это Совсем Я ее не- выставил. будто, бабашка как будто вот это договорилась. 100% она. А вот для Веры. Нет, вот это работает. Это было? Это я после этого выставил. Да. После этого. А я увидел, После думаю, разговора. надо же. Нет, после разговора я выставил вот эту. А,
Это уже когда был разговор. Да, да. Нет, Ну, точно я- это. просто я одну покрасил, ну, края. Не, я... А здесь же, да, все тоже красить, здесь. А вы красите, чтобы багет не делать, что ли? Нет, просто Рустем сказал, что хочется крашеные края. Чтобы Серьезно? на багет Да. не раз. Потому что Вот, багет, чтобы багет не багет, сейчас багет дороже картины стоит, поэтому Вот он именно. покрасил. Ну, смотря Всё. что. Не, мы просто это... Да, это точно. У меня глаза разбежались, столько красиво. А вот это не этот, не козы? Нет. Где? Вот это не. Нет, конечно, это же Янджи похоже. Но это не Янджи, но там такая же вечеринка. Это где? Это Белогорск, да, вы говорили? Угадывайте, угадывайте. Такие холмы, такой Белогорск. Харасу-Базар это. Нет. Ну, горы, смотри, какие. Это не может быть Харасу-Базар. Это Ускут. Это... Точно. Вот на Оскут похоже. Ускут точно, вот я на гору Это посмотрела. Ускут, реальный пейзаж, то есть сегодняшний. Я немножко, конечно, шифер там в черепичку так Нет, превращал. ну да, все правильно. Да, местами. А так вообще все те же дома, что сейчас. Вот. То есть он сегодняшний Ускут выглядит как старый, древний. Хотя тот довоенный, он вообще другой. О, здесь Да? вырежем. Он весь, да, весь плоский, такой одинаковый плоский домик. Как Вот. многоэтажный дом. Да, даже не здесь, даже здесь. Вот так не похоже, да. Здесь хоть черепица есть, а там вообще плоская крыша Да, была. да. Ну, Кажется, уникальная зацепился. архитектура. Сейчас в Иране сохранились такие деревни. Все туда ездят. Ой, Похоже, там гости. А, ну они у нас гостеприимные. Ай. Кель. Кель, селям Ой, алейкум. охранник Кель. вот это бомба. Да, вообще очень красиво. Вода только откатывает. Ой, не Это хоть- Мне для кофейни какая Бухта, подойдет? бухта Чехова. Сложно сказать. Чехова. Вы? А сарайские пейзажи здесь, смотрите. Вот эти, где-то Башлама, там район. А, вон та Салачек. скала. Вон та Я скала, Салачек, которую да. проезжаешь. А это Даже уникальная ближе. мечеть. А это Уникальная мечеть. Чурусу. Да. Это есть такая фотография. Туда дальше выше дворец. Ой, а такой минарет там был, да? вообще? Да, вот такой необычный минарет. Вот это в Анкаре такие минареты. я видел. Единственный в Крыму вот такой. Вот там до... Это вы с фотографии срисовали? как зовут? Где-то Фотографию недавно кто-то фотографию выставлял этого. Где же, блин? И там такая мечеть была. Недавно фотка была. Какая же деревня, слушай. Блин, все, я не знаю. Я когда ехал, я точно знал, какая картина. А сейчас Ну, я знаю, это вообще 3 картины надо показывать, чтобы да, голова не не больше. болела. Да. Голова не болела человека. Потому что все красивые. Конкуренцию можно создать, Баба? Конкуренцию? Да. Баба. Похвастаюсь. А что у тебя? Пока у меня дома У работает. тебя рамки, а у меня без О, рамки. Через час, правда, уже не Ну, было. Эдем, рамки делаешь, по башке, давай тоже оформим. Вот это да. Да, он мне делает рамки как иногда. Вот это мощное, да, древо жизни. Да. Кстати, вот Классический орнамент. Да. специфика этого материала, этого стекла. Вот с вашей стороны смотришь по одному, Да, да. вот с этой стороны Вот цвет отсюда по вообще другому. бомба. Ну как О, отсюда вообще другой. Отсюда. Поняли? Ух ты. То есть он полностью зависит от отражения, Еще света мало, он когда светом если забить- которое там присутствует. Если ты ловишь отражение Интересно, свет. окна, он сверкает. Если ловишь отражение темной стороны комнаты, он раз приглушает. Как графика получается, да? А ты багет такой делаешь весь? Света не пробовал? Я для себя... Не, я делал бежевый, молочный делал. Молочный тоже, кстати, Красиво он смотрится. как-то вроде бы тоже людям нравился. Ну, я... Очень красиво, знаешь, что было это дело? Вот эти вот килимы, Надо там, вот, красиво. орнамент. Очень красиво. Килимы. Да, ну это геометрия. Да, кстати, помню тоже. Да. На осенней траве первые листики появляются. Первая травинка такая. Нежная. Только появляется. Вот все такое совершенно другая картина. Но все вместе их нельзя вешать. Вот одно, то, что есть, один минус, что один человек не может повесить 3 одинаковые картины, хотя они все 3 разные, но что-то одно. Что-то одно выбираешь, и одно что-то вешаешь. Не говори так. Этот скромный был, теперь громче всех разговаривает, Они да? очень громкие. Халид. Очень сильно громкие. Да?
А Да? ты вратарем будешь или нападающим? Я подарю. Как Харбабашка? Да. И голы будешь забивать? Да. А ты в футбол уже играешь? Да. Где? Он играет. Вот так я говорю. Не, зубы не заговаривай. Футбол где играешь? Чего? Давайте бюро, себя. Ай, ладно. Её. Ручку. Ау, моя нога. Тут настоящий конек. Ау. Алча. Старый клин, конечно, имеет свои плюсы, что здесь все настоящее. Настоящий Кайма, мясо, молоко. Как мы здесь жили, я коров доил, хайма Все сам делал. настоящее, да, настоящее. Сепаратором. Хоть здесь вот одно благо есть. Минус цивилизации, плюс экологии. А кто пятый у нас? Не знаю, Эдем, А, вот так делаем. Аллу, давайте. Берите. По-нугатски кофе будем пить? Да. Положите или покажете? Нет. Ну, самый интересный момент это подпись. Сейчас я. Это же надо делать для истории. Для истории оставить, да? Да, Как подписывается картина. Все будут спрашивать, ух ты. Сначала надо лаком покрыть. Да ты что? Да. Я не знал. Почему? То есть лак, масло здесь. Да, а Лак почему? плюс масло. Сейчас как скажу. Потому что вообще, чтобы писать, вот по такому сухому уже Мгм. писать, Краска краска не не ложится, вообще не ложится. М. Вообще. То есть надо 10 раз ударить, чтобы краска легла. А как только ты его покрываешь чем-то таким, лак, масло и разбавитель, то есть немножко жидковатый плюс масло, появляется эффект такой. То есть он прилипает уже, любая краска прилипает просто. Он вот там, по-моему, Где? Давай. Я никогда не. Так, это он сидит. Это вверху. Это вверху. во время футбола, когда Появился, да, мужик? особенно женщине смотришь. Ой, красиво. Да. Наверняка. Привет. Да. Гусену бы сейчас можно. Да. Почему они его до половины так зеленым красили? Там, видишь, это поверхность. Вот это она. О, буду говорить, Суриковская школа. Вот то женщина, надо было мне ее спросить. Кто-то. Да, она пальцем в небо тыкнула. Ну что вы? Нет. Нет. Да. Почему так? Так и школ много же. Сколько? Хороших в Питере 2 и в Москве 2. То есть человек, который прошел школу Сурикова, он может сказать, что это школа Сурикова. Ну, я, например, школа Репина, если скажут, вот эта картина, Репина или Сурикова, из двух выбери, Да. я скажу, вот это точно Репина, это точно Сурикова. А, да? Я это скажу. Ну, да. значит, научился, наверное. Если это Репина, я 100% скажу, что это Репина. Машина Ленинграда. Ну вот, значит, она училась. Она же просто так не ляпнет вот это. Да. Художник должен нести мир и светло в этот мир, а не усложнять эту жизнь. Да, Мари? Согласен, 100%. Имя сразу в свет. Да. Нур, да. Да. Я своего ребенка тоже поэтому так назвал. Нур. Да. Ну вы же не знали, каким он будет? А Я имя хотел, определяет. Да ничего он не определяет. Определяет. Да, Двоя. это весна точно. Твоя, да. Весенняя Весенняя. речка. Речка. Я начал думать, тропинка, дорога. Так тропинка же не ездит, это же не сюжет основной. Ну, тропинка решает.
Удалась ли тропинка меня завела. Никогда не видел, как картины подписывают. А вот надо было посмотреть вот с этой стороны. Я же снимаю. А ДГ же снимает. Мгм. Сейчас весь мир увидит. Свежее. О, запах. Эпидар, да, это? Растворитель. Вообще вот это керосин. Ага. Керосин, это лак. Та подпись у меня лаком сделана, Угу. а это керосин сделан. Сканеры. Это вообще, это гейзерная, да, получается? Да, да. Это любимая тема итальянцев. Какой принцип у него этот? Принцип вот этот, наливается вода в емкость, кофе отдельно, вот в эту, сюда, Мгм. А на горелке надо его ставить? потом, ну конечно, на огне нагревается, поднимается давление, вода начинает расширяться и ее толкает вверх давление, она проходит через кофе и льется вот сюда, в чашку уже. То есть газовую горелку, да, надо расчехлять? Конечно. Просто у вас есть? Была газовая горелка? У меня была, У да. нас тут в багажнике картины висят. Ой, сегодня такой прекрасный день. В преддверии дня рождения, моего дня рождения. Я, получается, так случайно получилось. Я даже забыл, какое число сегодня. И мы поехали и купили вот такую картину у Нурия Кубова. Вот такой светлый весенний лес. Журчит вода. Впереди ясный день. И вся жизнь впереди. Ясные тропиночки, голубое небо. Только-только начинается Новый год. Весна, Новый год. Целый год впереди. Так, газовая горелка И тут готова. мы ехали, естественно, не удержались. Кругом такая красота. Съехали с дороги. У нас всегда с собой кофе. Там кажется, да? Ну, конечно. А, еще мне Эльза Рустемовна подарила вот такой. Достала откуда-то из закутка, где хранилась у нее вот такая гейзерная кофеварка. И мы решили вот здесь вот, Она будет стоять? Ого. ну да, посреди этого прекрасного... Вот в поле не скажешь, кругом горы. Ну, не такие высокие, но наши родные горы. И приготовить кофе. Ух ты, как пахнет хорошо. Ветер сдувает кофе. Вот А сколько грамм примерно ложим ровно. кладем? Рустам-ага? У нас одни филологи в комментариях. Для филологов кладем 14 грамм. Так, сейчас там было вот еще 3 грамма. Ровно 14 грамм. Поклали, да? Наклали? Ну, у меня это Наложили слово нельзя говорить. ассоциируется что-то. Да, А воду? воду. Не Нет, налили. нет, воду. Вот это вот. Сейчас мы вот так Святой возьмем. источник, давайте. Все? Нет, я порядок Нарушили. порядок. нарушил, да. А как теперь достать? Подожди, вот так. Вот. Это вот инженерный склад ума, сразу видно. Никто ничего не видел. Так, а сколько воды наливаем? Воды наливаешь, давай как раз вот сюда. Один фиджан, вот так, чтобы лишнее не наливать. Раз, Филигранно. 2. Вообще это классический способ измерения количества воды необходимого. Теперь только кофе. Теперь заворачиваем вот здесь вот. Вот так То есть закручиваем. плотно, да, прикручивается? Ну да, чтобы не уходило это. Если что, здесь есть предохранительный клапан, я надеюсь, он работает. Подождите. Зажигаем. А ветер такой будет Ну, нормально? конечно. Это знаете, какая ядреная эта штука? Короче, еще отходим подальше. Может, картину убери? Сейчас, короче говоря, Федян еще вот это сполоснул. Эльза Рустемовна, Надо ровнее его поставить.
Вот здесь готовим кофе. Как ровнее? Хорошо же стоит? Ну, вот здесь сбоку, как будто чуть туда подвинуть надо. Ну, очень аккуратно. Не, нормально для верха. Все, вот сбоку посмотрите. Все четко сейчас. И что делаем? Ждем? Все, ждем теперь атмосферное давление, давление внутри вот этого емкости сами сделают всю работу. То есть оно нагревается, там давление повышается и толкает воду через кофе прямо в фильджан. А когда выключать? Выключать, ну оно взрывается и все заливается. О, это самый лучший кофе на мой день рождения. Не, оно сейчас польется и должно быть даже с пеночкой. Это проверим. Ну, он же через кофе проходит. Это называется гейзерное кофе? Да. Любимая итальянская От тема. слова, ну, то, что гейзер, Ну да, оно сейчас начнет делать так. Я извиняюсь. Ну, как гейзер этот выкидываешь же воду под давлением, так и здесь. Оператор, видите, на опыте. Подальше стало. М. А сколько времени она готовится? Ну, достаточно быстро я делал. У меня такая, ну не такая, у меня есть обычная гейзерная. Она как чайник наверху. Оно в чайник это Да, поднимается и в той емкости остается, потом ты наливаешь. Ну вот это вот такую я Такую я- чаще вот ту Такую я тоже не видел. Ну, сейчас оно, я думаю, что красиво наполнит 2 финджана кофе. Надеемся. Ну, красиво сделано. Очень интересная штучка. Да. И, кстати, твоя горелка ей очень подошла. Она всем подходит. Ну, блин, что-то вот здесь не очень. Чисто надо было что-то постелить. Но мы же не знали. Задним фоном служит у нас прекрасная картина Нури Акубова. Вот это он написал на наших глазах, между прочим. Прям можно было написать и число. Круто, да? Вот это же нужно увидеть и передать, да? Вот мне очень вот этот процесс как-то удивляет, Да. как это происходит, эта химия в голове у художника. Вот он увидел и просто с помощью каких-то нелепых красок и кисточек на холсте вот это вот изобразил. И оно очень похоже на настоящее все. А наш мозг это считывает, вот это вот все, хаос. И получается тоже, что и он увидел в этот момент. Процесс идет. О, началось. Бьется кофе уже, пробивается. Эта горелка мощная, между прочим. Она очень сильный жар выдает. Но сейчас Сдувает, не ветер сильно. сдувает. просто. Не, вы и так не думайте. Ну, ветер дует же все. Ну, А там мощное пламя. Опа. Первая капля есть. Ой, я думал, оно будет так, это под давлением. Ну, должно же под давлением. Оно сейчас закипит и сюда выкипит. Там, я думаю, что она уже хорошо. Лишь бы клапан не был забит. Это сигнал для оператора. Нужно общий план взять. Ну, интрига какая четкая, да ты? Так она не работала, эта горелка, уже очень много лет, больше 10 лет. Поэтому клапан может быть и забит. картина. А мне, ух ты, издалека, как прикольно. Картину надо убрать. Как красиво, слушай. Ладно, там что-то. Че? Нет, О, нет, закапала, нет. закапала. Не забит клапан. Нет, пенка не получится. Ну, посмотрим. Что. Это как через Может, добавить фильтр. огня? Да ну, может, не будем добавлять? И так уже волнительно. Волнительно. Я думаю, мы этому кофе, если он получится, будем радоваться больше, чем обычному. Какой самый лучший, самый вкусный кофе в вашей жизни? Ой, так и хочется сказать, когда никях у нас был. Самый лучший, самый лучший кофе в этом году я пил в Сафранболу, в музее кофе, там прям в этом городе. А что там рядом было?
там рядом была 500-летний этот караван-сарай, Хан. И там музей они сделали, музей кофе. И там я спросил просто на удачу, есть ли у них йеменский кофе, и оказалось, что он у них есть. И они мне сварили йеменский кофе, это было уникально. О, полился кофе. И это был очень вкусный кофе. Он был такой вкусный. И я под впечатлением сидел, ну, не от вкуса, а еще кофеин там был очень мощный. Минут 30 я сидел, наслаждался. Просто накрыло меня. Это было очень впечатляюще. Богатство – это свобода. Да. Вот когда мы ехали вот так, Свернули когда? свернули, вот захотели, свернули, остановились и варим кофе. Ну, этот человек понимает, когда его лишаешь, что вот тогда он это вспоминает. А нужно уметь об этом думать всегда, включать мозги, ценить то, что у нас есть. Идет. Да, пошло. Что, добавить огня? Не, нормально, пошло. О, достаточно уверенно идет. И главное, вот здесь не лилось, хуже льется. Нормально процесс пошел. Ну правильно, там уже воды много, а места для пара мало, и поэтому быстрее начал давить. Интересно, да, кто-то придумал же эту тему? Так итальянцы, Пар идет. Откуда? наверное, с этого предохранителя. А вы ее закрутили хорошо? Ну, вроде закрутил. Но если пар уйдет, это... с предохранителя. Вон. Да. Надо было до предохранителя налить. Да, все отлично. Ну, раз пар Процесс идет, идет. значит нормально, да. Необычно. Но пенки не будет, Рустам. Не будет, да. На эспрессо похоже, да? Мгм. О, бодро пошел. А там что, поменяем? Сейчас будем пробовать. Ну, Ну, есть... сейчас как арабы в пустыне. Один финджан по кругу пустым. Нет, вот, вам большой фиджан, мне маленький. Это вы хитро придумали. Да. Дело в том, что Девер, конечно, не того человека выбрал, который бы сварил кофе на гейзерной этой кофеварке и сказал бы, ой, какой вкусный кофе. Подождите, вот вы сейчас забегаете вперед, мы же еще не попробовали. Я знаю, да, но я знаю результат. Я уже пил с гейзерной кофеварки. Все равно лучше кофе, чем в Джезбе приготовленный, нету. Хоть как-то, хоть что делать. Представляешь, как люди к этой посуде пришли, к форме? У нас один человек написал, что кофе в Джезве это отрава в Турке. Ну, людей много всяких Много разных. людей написали, что это живой. А все, глуши, уже ничего не будет. Конечно, он там правильно готовится. Здесь смотри, что происходит. Перегревается все на свете. Вот сейчас То есть принцип какой? Получается, нагревается вода. вода Под нагревается, давлением начинает горячая вода, пар по сути. пар расширяется, Да. начинает давить. Воду. И воду давит, вода уходит наверх, проходит через кофе и возвращается в фиджаны. И все. То есть горячая вода проходит через кофе. Как у нас мы дембель-хаве делаем. Ну, вот мне кажется, немножко другой даже принцип. Давайте Почему? пробовать. А как остановить процесс? Все, Чтобы не капал. Он остановился. чтобы не капал, сейчас это давление упадет и все. И не будет капать. Доставай слаг. Подождите. Вот, а в Джезбе же он по-другому готовится. Там наливаешь воду, постепенно температура поднимается постепенно. Кофе уже внутри. Он начинает, вот это вот слово не русское, есть же там блатное. Экстракция, как? Да. Экстракция. Экстрагироваться начинает. Какое-то страшное слово. Но экстракция он отдает. Экстрагировать. Отдает вкус. Да. То есть кофе начинает постепенно вот это растворимое, то, что есть растворимое в кофе,
переходит в воду, маленький фиджан мне. Так, нет, это мой, а ваш большой. Алло, ты свои килограммы видел и мои килограммы? Первое ощущение. Вот запах все равно не как джезбе приготовленный. Вообще, мне кажется, что здесь немножко запах подгоревшего кофе. Вот именно. Как будто Хотя растворимый кофе кофе. не горелый. Вообще не горелый. Вот корова. Так, давайте быстрее вердикт. Лейла. Ужасно горький. Мы убили кофе, короче. Просто отрава какая-то. Мы убили кофе. Просто его Он очень горький, очень. прям как отрава, как лекарство. Там вообще по логике... Аж сколько язык там грамм? свернулся. Наверное, 15 грамм есть. 2,5 ложки. Наверное, Но если мы на такое количество воды столько кофе положили в джезбе, у нас получился мягкий, пушистый в кофе, сливочный. он невероятно горький. И, скорее всего, вот это и есть итальянский кофе. Да, да. То есть сюда сейчас нужно добавить сливки жирные, 30%. Да. Сахар. Взять круассан, вымокать его в меде, и потом вы эту горечь замаскируете. Да, да. Ну, вот здесь очень много кофеина. Ой, как он А пахнет. почему горечь? Не знаю почему. Он же Просто должен- через он же не это сгорел. пошел. Почему горечь? Черт его знает. Горечь от концентрации высокой? Ну смотри, там же еще кофе сразу с паром начинает соприкасаться. Он, по сути, горит от пара, получается. Пар давит туда. У пара температура-то не 100 градусов, а больше. Ну, по идее, пар выдавливает в горячую воду. только. Нет, это... Короче, мы на ваших глазах испортили 15 грамм вкусного кофе. Прямо... мы этот кофе в джезбе не готовим, я его не пил. Ну я уверен, Не, что... мы же его А в пьем. джезбе он мягко готовится, Мы же его понимаешь? пьем, Да, да. нормально. В джезбе он вместе с водой нагревается, он даже до 100 градусов вода не доходит там. Он нагревается, поднимается, 85, по-моему. там. и мы наливаем, да, и он отдает лучшее свое. А так красивая штучка. А ну-ка, чуть-чуть. Ну, надо отдать должное человеку, который это придумал. Тоже интересный процесс. Ну и потом многим же людям нравится это. Ну почему? У каждого человека есть Знаете, выбор. мне кажется, проблема в том, что многие люди думают, что в дороге по-другому не приготовишь. А если вот так... Так они дома готовят, итальянцы. Вот я много этих роликов смотрю. Прямо она ставит эту гизину, она молока налила, на стол поставила, все. То есть с молоком, с сахаром, да, нормально получится. А так не. Ну просто кофе, грубо над ним надругались, над нормальным кофе. Он этого не заслуживает. Короче говоря, вердикт. Этот способ приготовления мне и раньше не нравился, и сейчас не нравится. Хотя Даже несмотря на то, что мы в таком прекрасном месте. это место нивелировало отрицательное